Давайте же продолжим церемонию. Мы приглашаем на сцену 11-й ФМ 2 класс. Классный руководитель Лю... Людмила Николаевна Пицко. Вот что написано об этом классе в сегодняшнем номере журнала Newsweek. Сегодня некоторые из них получают аттестат, уже являясь студентами престижных мировых вузов. Класс по праву гордится своими героями. Рожновским Андреем, Пятиком Виталием, победителями Республиканской Олимпиады. Многие уже начали свою научную карьеру, их статьи украшают сборники конференций. И всем нам, конечно, знакомы неповторимые сценические образы, созданные на лицейской сцене юными талантами из 11-го ФМ-2. И эти два года тяжелой учебы с ними плечом к плечу прошел их классный руководитель, которому они безгранично благодарны. А Людмила Николаевна, в свою очередь, запомнит 11-й 2 Как 21 солнышко, как трудолюбивых, доброжелательных и великодушных ребят. Приглашаем на сцену 11 физико математический третий класс. Классный руководитель Оксана Ивановна Калошина. Вот что говорят о себе ученики ФМ 3. ФМ 1 и ФМ 2 математики. ФМ 4 и ФМ 5 физики. 3, это, ну, ни туда, сюда. Прошло время, и мы поняли, что это просто золотая середина. Оказалось, что по отдельности каждый что-то знает, а вот вместе мы знаем все и можем все. А классный руководитель так оказался стоит подопечных. Красивые, светлые, открытые, эмоциональные, творческие, постоянно меня удивляющие, дарящие море позитива и положительных эмоций, умеющие изменить добро чувство юмора. Дети, на которых просто невозможно обидеть. Катя, Катя, а любите ли вы театр так, как люблю его я? Ну, учитывая то, что вы хотели меня встречать в Брестской филармонии, то вы действительно его любите. Игорь Сидышевич, а вы не поверите? Точнее, вы не поверите, но он лектор сцены сводит меня с ума. Охотно верю. тогда у меня есть для тебя небольшой подарочек. Ты бывала когда-нибудь на опере Иван Грозный? К сожалению, нет тогда наслаждайся этим прекрасным действием. Вот, говорят, что родители мистеристов порой слишком строгие со своими действиями. Ну, да? что? ну что вы, Иван Васильевич, помилуете? Я так не считаю. Но стройцы, надо с ними пожестче. А мне кажется, они все такие лапушки. То родители? И родители, и лицеисты. Ну, ладно. Дорогие родственники, вступив во взрослую жизнь, помните, что выбор профессии всегда можно изменить. Главное относиться к делу с душой. И... Не забывайте учиться. А я хочу вам сказать, будьте добры друг другу, ведь доброе слово способно растопить порою самое грозное сердце. Ассетаты 11 флаг. Аттестаты 11 3